Сьогодні, 26 жовтня, міська виборча комісія продовжувала підрахунок голосів. Офіційний результат місцевих виборів планується оголосити вже завтра, але з неофіційних джерел стало відомо, що найбільше голосів на посаду міського голови набрали Анатолій Вершина, представник ОПО блоку, та Євген Терехов від партії Українського об'єднання патріотів. Задуманий і здійснюється план оголошення Анатолія Вершини мером міста без другого туру. Для цього наша міська виборча комісія направила чи направляє запит до центральної виборчої комісії в Києві на підставі того, що у нас в місті нібито менше 90 тисяч виборців, але ще недавно ця цифра була значно більша. Обурені таким. подальшим розвитком развитиям на ганку Конкому в цей поздний час собрались активисты УКРОПа. Какую цель вы сегодня пришли в конце рабочего дня, первый день после выбора? На самом деле, к нам поступила информация, что городская ТВК отправила запрос на ЦВК по поводу того, имеет ли право город Павлоград проводить избирательную кампанию, выборы мэра в два тура. В связи с тем, что в городе Павлограде в списке избирателей находится на данный момент меньше избирателей, чем 90 тысяч. Хотя, согласно закону, для того, чтобы провести выборы мэра в два тура, необходимо больше 90 тысяч избирателей. Мы хотим понять, с какой целью все это делается. Это делается специально для того, чтобы затянуть подсчет голосов избирателей, или это делается для того, чтобы действительно разъяснить ситуацию и все делать достаточно прозрачно, понятно, для того, чтобы жители города легитимно избрали своего мэра два тура, как это полагается. И также мы считаем, что это неправильно, неправомерно менять правила игры в то время, как фактически они были установлены еще полтора месяца назад еще ваши действия какие? Просто вы будете пикировать или какие действия для мы ваши лидеры? наши и... сейчас наблюдаем. Мы хотим понять, или услышать, увидеть четкую информацию, четкий посыл о том, что все проходит нормально, что ТВК работает в стандартном режиме, подсчет голосов проводится и нас ожидает второй тур, в котором мы сможем нормально выбрать города, который будет представлять большинство интересов жителей города. Мы действуем абсолютно в рамках законодательства. Есть люди, которые имеют право находиться в помещении ТВК во время заседания, и они будут там находиться. Жителям города, которые присутствуют на крыльце, просто интересно, почему сложилась такая ситуация. И интересно, почему. Второй раз, пусть ТВК вы нормально, Я думаю, все Как так может быть, что выборы начинались по одному закону, а заканчивались по другому? Как так может быть, что 3000 человек попали четко списка за одну ночь? И второе, мы хотели услышать слова председателя, какое решение. Мы не будем мешать, ничего, силовых вариантов не будет. Мы просто ждем, что скажут как. Надо будет, сейчас жители, которые голосовали, да и все тоже самое сюда подойдут. Нас просто интересует интересует справедливость. И так может быть, что начиналось по одной системе, заканчивается по другой. Бояться двух туров, что ли? выходит только так.